Так, форд фокус, третий рестайлинг, снимаем замок двери. Я сначала рассчитывал, что замок у меня получится снять без стеклоподъемника, но в итоге для того, чтобы снять замок двери, нужно открутить вот здесь болт, точнее саморез. Т20. Вот здесь. Так, самое главное снимайте ручку, у меня там видео есть, и обязательно снять стеклоподъемник. Без этого замок не снимется. Потом берем Т-30 и откручиваем сам замок. Три болта. все откручено. Сам замок сдвигаем вперед, чтобы вышли вот эти два, три усика зацепления. И после этого достаем вот с этой полости. Вот так он выглядит. Все, пока.